Мост через Волгу капитально отремонтировали 6 лет назад. Работы длились 2 года и были связаны с многочисленными неудобствами для костромичей и в первую очередь для автолюбителей. Сегодня асфальтовое покрытие снова требует восстановления. Это показало детальное обследование проезжей части. Повреждения специалисты связывают с ненормативной нагрузкой на мостовое полотно из-за фур и большегрузов. Новый ремонт позволит заменить изношенные слои асфальта и отремонтировать деформационные швы. Завершить работы планируют в течение летнего сезона.